Всем привет, девочки, мальчики. Стала погладить к станку. В общем, глажу. А в основном у меня тут постельное постирала. Постирала постельное белье. Я знаю, многие не гладят, но у меня уже такая привычка. Я глажу. И так еще по мелочи кое-что. И вот решила с вами поговорить. Давно мы с вами не разговаривали. Мы тут несколько дней очень плохо спим. Я вам вставлю кусочки. Записала специально. Чтобы вы понимали, о чем я говорю. В общем, у кого-то что-то с трубами не в порядке. Трубы орали. Вот, наверное, уже неделю они орали, эти трубы. Но в последние 2 дня это было что-то. Это как сирена. Вот, когда воздушная тревога бывает, вот так же сирена эта орала. Это просто ужас. И причем, ну, ночью-то нет, а вот днем, и начиная с 6 часов, как, видимо, люди встают на работу, включают кран. И вот это вот весь день орет. И вот с утра начиная и до поздней ночи. Ну, как вот они идут там в туалет, или умываться, я не знаю, посуду мыть. И вот это все орет. И, значит, вот это последние 2 дня еще сильнее, прям очень сильно. И кто-то, видимо, уже не выдержал, начали по трубам стучать им. И вот, представляете, вот эта сирена, значит, орет. По трубам кто-то стучит. Ну, я понимаю, конечно, людей, что невыносимо уже слушать. Но, ну что, они постучат по трубам, что, перестанут, что ли? Орать они. Перестанут, что ли, трубы орать? Это надо, ну, ремонтом заниматься, видимо. И потом непонятно, из какой квартиры. У нас же 22 этажа. Ну, как бы обходить все квартиры. Не знаю. Вот, и причем, и еще вдобавок, у нас соседи снизу собака-овчарка. Вот она, не знаю, услышит этот звук, кричит. Воет, не кричит. Вот звук из труб. И начинает выть. Тоже так же, как эта сирена. Но это еще хуже, потому что, по крайней мере, люди ночью-то не включают воду. Из труб не так вот слышно, свист вот этот. А собака и ночью воет, и днем воет, и, в общем, весь день. Она, видимо, одна. Но я думаю, ну ладно, днем хозяева уходят, ну, ничего не могут сделать. А ночью-то они что, сами нормально, что ли, спят? В общем, вот последние 2 дня это было нечто. Я лично практически вообще не спала. Как только начинает кто-то завывать, либо собака, либо трубы, либо кто-то стучит по батареям из-за этого, все, я просыпаюсь. Вот, и сегодня Сережа вышел к консьержке, говорит, ну что же такое-то, кто же тут у нас так безалаберно относится? Ну, неужели нельзя отремонтировать? Она говорит, все, подошел, говорит, этот вот жилец, у которого проблемы с трубами, и сказал, вызвали сантехников, придут, будут устранять. Надеюсь, по крайней мере, одной проблемой будет меньше. Вот. А с собакой, я не знаю, что делать с собакой. Куда ее девать? Что, не будешь же из-за этого ругаться? Собака такой же, как маленький ребенок. Ну что, он один остается, она одна собака, она овчарка.
И ей скучно, наверное. И воет, и воет. Вот такие у нас вот веселые денечки. Есени у нас 6 лет же будет. Вот буквально в конце февраля ей будет 6 лет. Ну, мы как-то по осени в садике, в общем, медкомиссию проходили дети, кто идет в школу в этом году. Ну, мы не идем в школу, мы решили, ну куда, 6,5 рано. Через год пойдем, то есть еще год нам в садике. А в 7,5 пойдем. Вот, и мы не проходили ни медкомиссию, ни в школу ни в какую не ходили записываться. Вот. Ну, как бы воспитатели спрашивали, мы им все сказали, все. И тут на днях воспитатель меня спрашивает: вы не надумали Есению-то в школу везти? Я как бы говорю, да ну... С чего вдруг-то мы решили надумать-то? Ну, уже все решено. Она говорит, а то она уже готова к школе. Читает уже практически хорошо. Ну, по слогам, ну, для 1 класса хорошо. Пишет там, считает. Ну, в общем, все как бы готово. Я говорю, да мы даже и вообще и не думали. И, ну, пусть ребенок еще посидит, побудет в садике. Успеет еще в школе-то. Я говорю, я сама это старшего повела 6,5, и до сих пор жалею. Рано. Ну вот, не знаю, может, кому-то и не рано, мне, в общем, показалось это рано. До сих пор я вот думаю, зачем я его в 6,5 отдала? Ну, я-то тогда почему так сделала? Я как раз Никиту родила. И все вот соседские дети... У подружек, у знакомых, вот, ну, кто ровесники были, они все пошли в школу. И они мне говорят, Наташ, ну, как бы, давай тоже, Сережа пойдет в школу, и мы будем тебе помогать там когда-то забрать из школы, когда-то отвезти, ну, по пути вроде и своих, и вот, и я что-то думаю, ну, ладно, все уж идут, и вроде как так помощь предлагают, вот. Но сейчас я жалею, думаю, надо было как-то это попозже. На год пойти. Вот и тоже говорю, ну, вот у меня такое было, я не хочу, чтобы, ну, Есения... Ну, мы как-то решили уже все, что поведем ее в 7,5. Она говорит, а то все подружки ее уходят, вроде, ну, может быть, вместе с ними бы в школу пошла. Вы, говорит, подумайте. Ну, не знаю, я лично не хочу думать. Мы, ну, не настраивались. Я потом Есению спрашиваю, говорю, это, дочь, говорю, хочешь в школу? Вот сейчас вместе там с подружками. Она говорит, нет, я не хочу в школу, я в 7 лет, но она уже как бы, мне сказали, что в 7 лет, она уже настроилась. Мне 7 лет будет, я пойду, я не хочу, прям чуть ли не со слезами. Ну и все, как бы. Вот. А вы во сколько своих детишек повели в школу? Как думаете, 6,5 нормально? Ну, у нас просто получается как, вот группа подготовительная, и все, кому уже есть 6 лет, в основном многим уже 6, и кому-то летом было, кому-то осенью, вот, и они все уходят в школу. И получается, наши воспитатели берут младшую группу. И мы пойдем опять в подготовительную группу, только уже к другим воспитателям. Ну, то есть вот дети, которые сейчас придут из какой там старшей группы, да, в подготовительную, мы будем с ними. То есть новые воспитатели, новые дети. Может быть, поэтому воспитатель нам, ну, сказала так. Не знаю. В общем, я не хочу. И дети тоже сказали, я говорю, ну, я детям сказала, говорю, ну, родителям Есении, говорю, вот так и так воспитательница сказала. Они говорят, нет, мы уже решили, все, пусть она это в 7,5 идет. И Есения сама против, чтобы сейчас идти. В общем, вот.
На следующий год, скорее всего, мы пойдем. Не будем менять на полпути. Потом сейчас уже февраль, там, ну, как бы в лучшие школы уже заняты места. И медосмотр уже все прошли. Сейчас нам что, бежать быстрее медосмотр, быстрее искать школу, и навряд ли там уже есть места. Ну, конечно, в которые вот мы прикреплены, да, садик, там, ну, как бы нас все равно должны будут взять. Ну вот, но на выбор уже навряд ли остались места. В общем, вот такие новости у нас. В конце февраля у сына день рождения, у Есении день рождения. Потом 8 марта, потом у Ириши день рождения. В общем, началась у нас вот эта пора бесконечных праздников домашних. Пару дней не ходили в садик. Насморк у Есении. Вот, а сегодня тоже не пошли. Но она пока с папой. Привезет потом ее Сережа. Но на танцы пойдем. На танцы пойдем. И завтра пойдем в сад. Пока она будет на танцах, надо будет нам сбегать, сходить в магазин с Сережей. В детский мир. У них на танцах в субботу будет типа какой-то пижамной вечеринки. Пижамки надо. А у нас она не спит в пижамках. У нас нет пижамок. У нас сорочки, она в сорочках спит. Вот. И надо какую-то пижамку будет ей посмотреть и купить. Вот пока она на танцах будет, мы с Сережей сходим. Сережа там кофемашину чистит, а я тут глажу. В общем, все делами заняты. А дети на работе. А, нет, сын старший пойдет во вторую. И Есению завезет. Вот пока ее нет, я это глажу. Вот такие новости у нас. Сейчас буду доглаживать быстро-быстро, чтобы не отвлекаться. Быстренько доглажу, а то уже скоро Есения придет. Так что влог продолжается. Оставайтесь со мной, кому интересно. У нас тут перестановка. Сереж, подожди, сейчас помогу. В очередной раз. В общем, потом объясню. Вот тут у нас диван тут стоял. Мы сейчас его туда подвинули. А этот сейчас мы диван пока сюда поставим. В общем, потом объясню, для чего. Это ведь я снимаю, а не баба. И Никиты нету, это ведь я снимаю. Да, это Есенечка снимает. Так. Пора на другой диван пересаживаться. Вот вы сюда перетащили диван, который вот там вот был. Вон там вот был. Мы сюда перетащили. Диван, который был вон там, вот сюда. Теперь помните, он был там, а теперь тут. Ну просто говорю вам. Перетаскивай телевизор, перетаскивай. Давай, руководитель. Давай сейчас палочку возьму. Давай диван перетаскивай. Ты что, Сереж? Слушайте меня, вот сюда, я думаю. Идеально. Ну, ты... Ну давайте быстрее передвигать. Дед, я твои шорты, что ли, снимаю? Ты что подошел? Пока вот так вот поставили, сейчас доделаем. Будешь рисовать? Сейчас, дочь. Вот этот диван у нас вообще как новый еще. А вот этот вот, посмотрите, вот тут вот все облезло. Некачественный вот этот кожзам, или как он, эко-кожа. Тут вообще все облезло. И как эти называются, на которых лежит матрас,
Ну, короче, рейки, на которых лежит матрас, вот, ну, основа, деревянные, они скрипят, мы пробовали их отремонтировать, они все равно скрипят. В общем, у нас этот диван, как бы нам его не было жалко, он идет на выброс. Вот, и я, в общем, узнавала, сколько будет стоить ремонт. Будет ремонт стоить 15-17 тысяч, ремонт. А мы этот диван покупали за 16. Вот. Короче, мы его думаем, что выбросим. Отдавать не знаю, кому такой нужен диван. Он очень скрипит, и невозможно на нем уже спать. Он очень скрипит. Благо у нас есть вот еще один большой диван. Никита здесь будет спать. А этот уберем. Вот такую пижамку мы сейчас зашли, купили. Ну, это как просто как футболочка и штанишки. Получился вот такой комплектик. Ну, совсем уж пижамку не будем же на танцы одевать. Вот такая будет у нас пижамка, да, Дочь? Красиво? Сказали одевать пижамки на танцы. Да, на танцы. Будет пижамная вечеринка. Ну, все, здорово. Нравится? Даже наш воспитатель будет Да. в пижаме. Здорово, Дочь? Да. Всем добрый вечер. Давно не показывала, что готовлю. А сегодня я решила вот салатик сделать. Что-то захотелось. Здесь, в общем, у меня есть этот салат на канале отдельном. Здесь, в общем, огурец, колбаса копченая, лук. И сверху вот сейчас еще яйцо покрошу. Так-то надо для украшения еще сюда яйцо сверху как-нибудь красиво оформить. Но я не буду. Вот, и с майонезом. Вот этот очень вкусный салат, очень легкий, очень простой, но очень вкусный. Еще сделала заготовку для шаурмы. Капусту нарезала, помидорки, там еще где-то огуречек. Так, вот сыр натерла. И осталось курочку пожарить. И буду шаурму делать. В общем, сегодня у нас шаурма. И вот такой салатик. Вот, мясо пожарила уже. Сейчас, правда, морковки маловато. Надо будет купить. И сделаю шаурму. Сережа пока с Никитой на работе. Приедут. И тоже им сделаю. И вот салатик уже. Вот так вот яичко можно положить для красоты. Салат очень вкусный и очень простой. Ну вот, шаурма моя готова. Такая толстенькая получилась. Салатик и чай с лимончиком. Всем приятного аппетита. Всем доброго утра, мои хорошие. Снимаю уже, наверное, на второй или на третий день. Потому что нечего было снимать. Ну, так у меня иногда бывает. Иногда вот за один день очень много видюшек получается, очень много информации. А иной раз так вот несколько дней приходится собирать какие-то видео. Вот. Сейчас мы с Сережей, сегодня выходной, кстати, и мы с Сережей едем в Хов. Вот. Едем в Хов. Сын попросил ему в комнату поставить шкаф для вещей, потому что в его комнате нет шкафчика, и он все время приходит к нам, ищет вещи, свои вещи там ищет. Ну, в общем, ему неудобно, естественно, заходить каждый раз к нам в комнату. Иногда он ночью приходится ему искать вещи. В общем, он говорит: мам, мне надо шкафчик. И, в принципе, вот поэтому-то мы решили избавиться от одного дивана, потому что если его не убрать, места там нет уже. Вот, и, в принципе-то, уже и он износился, потрепался. Конечно, жалко, но надо избавляться от старых, сломанных вещей, чтобы купить новые. Вот такая жизнь. Старые уходят, новые приходят. У меня либо в глазах темно, либо что-то тут у меня в камере темно. Хотя сегодня солнышко, очень-очень яркое солнышко светит.
Вот сейчас, правда, оно спряталось, но вообще светит ярко. И, видимо, уже прогревает, потому что, несмотря на то, что минус 2 градуса, но уже подтаивает. Все, видимо, уже весна не за горами. Вот. В общем, мы едем в Хофф. Будем смотреть шкафчики, шкафы. Буду вам показывать по мере возможности. Всем хорошего дня, оставайтесь со мной. Тут только чисто белка. Мне вот эти вот серые не нравятся. Вот это нормальные полочки есть. И вышла. На 50, ну 60 глубина. Ну как раз нам место Да, шкафа. как раз. Зеркальный. Вот очень похоже, только цвет и зеркало. Вот это зеркало тоже хорошо. Он даже это поуже. 135. Так. Любого цвета. Так-то мне вот такой нравится. Почти что все по типу одинаковые. А, здесь вот как раскрыть есть. Ну это... Тоже хороший, большой. И легко так ходит. Вот здесь вот эти. Мне нравится, что здесь. 120 на 220 на 60. Бетон светлый и зеркало. Корпус, секция. Комплект ящик. Вот эти модели. Можно второй купить такой же. Вот, пожалуйста, симметричный книжный пол. У нас такой же стоит посуд, вот где Сережины бутылочки стоят. Нравится нам. Такая. Еще есть под телевизор тумба. Еще посудный шкаф. Вот мне бы тоже посудный шкаф не помешало такой купить. Сложить всю посуду. Ну что, мы едем уже в другой магазин. Мы посмотрели, в принципе, шкафы. Приценились, в общем, есть. Можно на заказ сделать, цвет какой нужно. Ну, в общем, все, что хотите за ваши деньги. Вот. Но у нас тут, как всегда, 7 пятниц на неделе. Когда приезжаешь, уже немножко по-другому начинаешь думать, увидишь там другие образцы. Ну, в общем, пока не могу ничего сказать определенного, мы сами пока не знаем, что нам надо, но шкаф по-любому надо. Вот, просто сейчас мы думаем, какой и как лучше сделать. Вот, поэтому сейчас заедем еще в другой магазин. Ходили только, где шкафы в основном, больше ничего не смотрели, потому что пока ничего не надо. И вот паука, увидели этого паука, это чудо ужасное, жуткое чудо какое-то, большое. И знаете, сколько стоит? Ты снял, Сереж, нет цену? Нет. Этот паук, этот огромный, страшный, стоит 13 тысяч.
Ну, 12 900 там с чем-то. В общем, 13 округлить. Сереж хотел реально, говорит, давай купим Есенин день рождения. У нас и Ириша с этим пауком выставит за дверь. Она ужасно боится маленьких паучков, ей вообще это не нравится. Да и вообще паука покупать за 13 тысяч игрушку. Ладно, была бы какая-то красота неописуемая. Смеется. Ну, в общем, сейчас поедем еще в другой мебельный магазин, там еще посмотрим. Зачем я ее такой огромный взяла? Карман высоковато. Мы сейчас приехали к магазину «Подружка». Мне вот подарили карточку подарочную на день рождения. И сейчас кое-что надо купить мне. Зайдем в «Подружку» еще. С какой стороны? Стой. Здесь еще не пропаркуешься. Заехали во двор какой-то. Все, едем домой. Уже время 4 часа. Мы только домой едем. В общем, в «Подружку» зашли. Купила все, что мне надо было. И что не надо было, как всегда. Потом уж дома покажу. Сейчас едем домой. Уже хочется кушать. Проголодались, находились. В общем, едем домой. Так, ну вот, мои хорошие, что я купила в «Подружке» на подарочную эту карту. Вообще-то я шла именно за консилером вот этим вот. Я все время беру такой, он мне подходит. Так, вот, натуральная роза. Вот, я его, мне нравится он. В общем, беру его всегда. И вот он мне опять закончился, надо было, наверное, 2 уже сразу взять. Ну, в общем... Я еще брала Никс в тот раз, тоже мне понравился. Но сейчас что-то не нашла я тот оттенок. Вот, Никс тоже хороший. И взяла вот этот. И решила попробовать еще вот карандаш для бровей. Тоже, по-моему, сейчас. Да, тоже Catrice Браун. С этой стороны. Мне нравится, когда карандаш сразу со щеточкой идет. Вот такой вот взяла. Ну, он очень так, он коричневый, в общем. Темно-коричневый. Браун. Вот. Взяла карандашик. Потом вот такие вот увидела для Apple Watch. Вот для этих моих. Тоже розовенький. Но здесь есть защита на стекло. Такой на стекло тоже чехольчик с защитой. А на этих у меня нет. Вот. Решила вот взять такой. А то уже поцарапала немножко. Вот. Это мое основное, как бы. Потом мне еще нужен был спрей термозащита. Сейчас же у меня короткие волосы, и приходится феном как бы немножко их укладывать, укладочку. И вот я уже такой брала, мне тоже очень нравится. Он не клеит волосы, не утяжеляет. В общем, нравится мне. Вот, и вроде как защита для волос. Потом... взяла патчи для, ну, вот, под глаза. Это просто увлажняющие. Так, вот, лифтинг, увлажнение и питание. Попробовать взяла вот такие патчи. Сейчас открою. До этого я брала Faberlic. Вот такие, 60 штук здесь. В общем... брала фаберликовские, ну вот решила, зашла уж, все равно надо что-то брать. И решила вот такие взять под глаза. Вот. И я, в общем, посоветовалась с продавцами и попросила хорошую маску для волос. Вот такую мне посоветовали. Не знаю, девочки, пока что будет за маска. Много. Что-то у меня с камерой. Здесь 500 миллилитров. Вот, 500 миллилитров. Интенсивная увлажняющая. Буду пробовать, не знаю. И шампунь. Вот такой шампунь.
решила уж, коли у меня есть подарочная карта, возьму себе какой-нибудь новенький шампунь попробовать. Конечно, вот этот шампунь стоит недешево, но я решила попробовать. Здесь тоже много, 760 грамм, ну, миллилитров, наверное, 760 грамм. И такая бутылочка интересная. Что-то у меня сегодня с фокусом. Вот, в общем, в этот раз у меня основная сумма ушла вот на волосы и на патчи. Это не так уж дорого стоит. В общем, вот я уложилась в 3000. И еще там же взяли просто уж то, что нужно было, не по подарочной карте, а просто для обуви. Мы попробовали салфеточки для обуви в другом магазине каком-то брали. Очень нам понравилось, как обувь раз-раз быстренько, и чистая обувь, не оставляет разводов. Ну, не эти конкретно, а вообще просто. Я раньше думала, ну, что такое салфетки для обуви, ерунда какая-то. Но на самом деле нет, нам понравилось. Также вот такой дезодорант для обуви закончился тоже. Вот, мы покупаем дезодорант, особенно зимой и осенью. Так, вот зубная паста вот такая вот. Extreme White. И дезодорант мужской. Тоже нужно было. Вот, в общем, вот такие мои покупочки. Сейчас буду вот этот вот одену, наверное, на часики. Ремешок. Короче, какая-то ерунда. Не работает. Не сильно прижимай. Да, вот это вот стекло не дает листать. Ничего. Какая-то ерунда, в общем. Так, а если снять? Ну, так вот, без нее обычно. Ну, короче, ерунда. Ну, ладно. Зато новый браслетик. По цене так же, как вот этот прошлый, без стекла. Со стеклом одна и та же цена. Ерунда, короче. Мои хорошие, на этом, наверное, буду заканчивать. Потому что уже больше снимать нечего. Уже сейчас вечер, будем ужинать и все. Всем хорошего вечера, хороших выходных. До новой встречи, мои хорошие. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пишите комментарии обязательно. Я вас всех жду на своем канале.